Очень нудными словами начинаю сегодняшний ролик, но прошу вас, очень сильно буду благодарен за подписку, так как для меня это очень важно. Для вас это секунда, для меня это все. Спасибо, продолжаем посмотрим. Всем день добрый, ребят. Короче, взял загрузочку. Переночевал, короче, в этом Краснодаре. Ну, на выезде. Сейчас взял догрузочку, короче, доски. Ветер, слышите вообще какой? Ужасный ветер, просто сносит. А я еще полупустой, вообще у меня там что, веса там, я не знаю, ну, блин, 20 килограмм, наверное. А, нет, у меня же еще лодка, где-то 120 килограмм где-то. Веса нету, но сейчас тонну закину, хорош. Ох, хотя бы тонна, это уже, блин, нормально. Блин, и буду выезжать, короче. Больше ничего нету. Есть еще листы, короче, там, что-то, профлисты. Но я на них не успею, походу. Они до 2 сегодня. Я на них доехать не успею, короче. Тоже копеечка бы, но что теперь? Посмотрим. Ветер ужасный, я прям переживаю, еду. Конкретно ужасный. Блин, как вам показать, я не знаю. Просто сносит реально. О, там дрифтеры. Блин, надеюсь, я когда буду обратно ехать, они еще будут, заеду, посмотрю. Дрифтуют там. Короче, погода все хуже. Дорогу делают. Разрыли песок, да, местами такой этот пыль поднимается прям жесткий. Ехать еще 49-45 километров, прям мотает со стороны в сторону, короче. Капец. Быстрее бы загрузить хотя бы хоть что-то, чтобы было. Короче, если увидите вот этого шизика на дороге Краснодара, он адыгейский, прям, я не знаю, напугайте его, короче. Он аж на бордюр залез, блин, чтобы не пропустить меня. Колесо, диск, миск, я прям шкряп слышал вот этой правой стороной, как он на колесо. Там, короче, с левой полосы, ну, налево там стрелка не горела. И я перестраивался. Все, машина проехала, он далеко был, он... И я начинаю перестраиваться, он как в этот бордюр, короче, шкряб, мряб, короче, вот это все, чтобы лишь бы не пропустить, короче, меня, прикиньте, парни. Вот этот шизоид, вот он сидит, блин, я не знаю, там, вроде, кто, взрослый, не заметил, взрослый, молодой, блин, ну реально шизик просто, я его больше никак не назову, этот, блин. Короче, вот номера, вы знаете, что делать. Если будете что-то, кто-то увидит, что-то будет делать, то это обязательно заснимите. И меня отметьте, я посмотрю и тоже добавлю видос, короче. Не будьте такими противными, так. Реально, ну зачем? Ну, залез я уже, да, ну пропусти. Он сейчас не мне хуже сделал, он себе хуже сделал. В Кореновск. Еду, выезжаю в сторону. Так, что там? Короче, листик застрял. Ну, нарушитель 95-й. Красавчик. Давайте ему штрафик. В размере сколько там? Красный светофор. Вот еще один. Ему тоже штрафик отправьте. Так, ехать 800. Был один грузик. Оказывается, он там цены узнает просто так. Короче, туда-сюда. Со Ставрополя. Я думал, сейчас, если чуть прибавлю, можно будет через Ставрополь проехать. А нифига, он просто цену узнает на следующей неделе.
короче, походу это. Ну, короче, не будем о плохом. Опа-па. Ветер до сих пор не остановился. Смотрите, ветки. Ветки как сносят. Ну, уже хотя бы, ну, килограмм, я не знаю, 600-700 уже лежит в кузове. Ну, я надеюсь так. Уже какая-то чуть-чуть уверенность есть. Хотите ветер послушать? Сейчас будет стучать, сейчас. Слышите? Бьется. Бьется жестко просто. Кипец. Когда пустыри вот эти заезжаю, хана начинает в одну сторону, короче. Кавказский район. Кстати, вчера я говорил, там есть шины грузовые, так и не позвонили. Походу кому-то отдали или что-то еще. Ну и ладно. Сегодня я взял получше заказ, поэтому я даже как бы не огорчаюсь. Вот. Ветер подутих. Прям тьфу-тьфу, нормально. Это вот из песни, это Макса Коржа, «Малиновый закат». Малиновый закат Прекрасно. стекает по стене. В тех туманных лучах я насквозь и вокруг тебя рассмотрел. Только ты ничего не знала обо мне. Малиновый закат. Короче, заправляемся. Пока действует скидка, надо заправляться. Не то ночью она не действует. Работают они только в идти. Баки грязные. Машина вообще грязная тоже. Ну, не особо, но не чистая. Сейчас домой приедем, помоем ее хорошенько. В этот раз. Вот неудобно, да, пенится. Подъезжаем в Элисту уже. Осталось там 310, по-моему, 320-310 километров. Ну что-то я уже, честно говоря, устал этот руль держать. Ветер ужасный. Руль уже устал держать, честно говоря. Не знаю сейчас. Вон тоже гаишники, товарищи стоят. Доброе утро! Время 3:30, точнее без 15:04. Смотрите свет. Это вот теплица. Там вот эти прожектора, не прожектора, короче. Еду в Икряное. Созвонился с клиентом, разбудил его. Говорит, все, жду. Вон она там теплица. Все, жду, говорит. Я говорю, все, давай не засыпай. Просыпайся, умывайся. Сейчас минут 20 буду, короче. Скинем лодочку и поеду дальше. На Аэропортовскую. Туда доски скидывать. Вот таких клиентов я люблю, когда вот в любое время позвонит. Да, алло, на связи, все, привози, я здесь. Вот. Что, осталась фигня? Вон она. Теплички. Через 1 километр 500 метров
Прям светло здесь, как будто реально инопланетяне. Интересно, а что они там этот? Что за это? Что они там посадили? Помидоры, что ли, или что? Интересно. Приехал я, короче, приехал. Сейчас вот этот балдачик развернет, вот сюда поставит куда-то. Я туда поставлю. И мы с машины в машину, короче, решили так придумать. Сколько у него там метров? 5 есть, да, наверное? А, хотя лодка, подожди, лодка 4 метра. Да, должна быть, в принципе. Должно зайти. Блин, как я хочу спать. Я сегодня проснулся в 6 часов. А время сейчас уже 4. Весело. Короче, разгрузился, еду обратно. Гайцы стоят. У меня пока машинка тоже не оформлена туда-сюда. И что-то на позитиве я такой, только проехал, говорю, никого не было, а уже стоите, говорю. Он такой, блин, я тебя знаю, говорит, я тебя уже отпускал, да, говорит. Ну, типа без, ну, короче, не вписано то, что. Я говорю, да, ну, дурочку включил. Давай теперь в этот раз напишу. Я говорю, давай, тормози, командир, время 5, давай не портить отношения. Все же нормально было. Туда-сюда, короче. Отпустил, говорит, давай. В следующий раз я по-любому оформлю, говорит. Я говорю, ну, в следующий раз, дай бог, уже сам уже все оформлю, короче. Все по закону будет. Так, что, успеем? Скотовоз. Все, едем домой. На Аэропортскую поедем после того, как проснемся. Вот. Сейчас надо поспать. Спать хочу ужасно. Вот эти постоянные, ну как постоянно, уже что в последнее время по суткам не спать, это тоже очень плохо. Что я уже 3-4 раз сутками не сплю за месяц. Все, разгружаемся. Все, разгрузился. Короче, хотел машинку помыть. Что-то погода мокрая. И теперь думаю, мыть или не мыть. И думаю, когда я помою, если сейчас не помою. Короче, не знаю. Доехать помыть, бабки потратить. Или ну его нафиг. Ну, по сути, надо помыть. Может, доеду, помою. Посмеяться хотите, ребят? Сейчас звонит по объявлению, короче, с Авито чувак. Здравствуйте, здравствуйте. Колонки продаете 4 штуки. Написано на Next. А что, на бизнес не подойдет? Я говорю, что за колонки? А вот у вас там 4 штуки серебристые такие колонки. И я такой, блин, что у меня там за серебристые колонки? Что он несет? Захожу в объявление, а там воздуховоды продаю. АМГшные вот эти. И он думает, что это колонки. Я говорю, друг мой, это воздуховоды, это не колонки. Туда-сюда, все, извини. Блин. Даже описание не читают люди вообще, бывает. Просто что-то увидят, все. Это как Азат, зятек мой. Там, например, в группе закидывают груз. Он такой резко: слышь, зайди, там груз, короче, висит, там с Астрахани, что-то там туда-сюда заходишь. Там, короче, на Астрахани. Или что-то еще, короче.
другое совсем написано. Такие суетные, быстрые. Быстрее, быстрее. А самое главное, пропускают, не читают, короче. Все, я поехал, разгрузился. Остались плинтуса, но он сам приедет, заберет, короче, бесик. Вот. Я вот думаю, мыть машину, не мыть машину. Машина тоже в плохом состоянии. Ну, блин, с этой погодой ее мыть тоже полезно, не полезно, не знаю. Суета такая, короче. Все-таки поеду я на мойку. Я здесь так смотрю, здесь суховато. Там на Аэропортской поливало, а здесь нет, вроде бы. Поеду помоюсь. Как вам хвост? Не помню, енот или лисий хвост, или енот. Короче, что-то такое. Че, процесс мойки пошел. Руки устают прям держать этот шланг. Верхушка не стала, верхушка чистая. Водой просто полосну. Самые грязные вот эти места сделал. Вот сотку закинул здесь. Смотрите, сколько я сейчас помыл. Вот этот блок, считай, весь облил. Вот здесь все прям четко облил. Получается. Морду прям. Радиатор, не радиатор, все облил. И вот этот бок облил. Ну, до зада не достает, до зада потом назад даю, вот этим пользуюсь. А на других мойках сотку закинул, все. Чик, 10 секунд и нету ничего. Зад я сейчас назад дам. Ну, когда вот это все помою. Короче, если кто хозяева мойки смотрит, не страдайте херней. Не страдайте херней. Мойка должна быть не на... Как она называется? Ну, я понимаю, что с мойки должны зарабатывать, но и машина должна мыться, понимаете? А тут и пена говно у них бывает на мойках. И быстро эти секунды уходят, короче, минуты. Деньги. Вот почему я... Ни того, ни другого качества нету. Тут вот смотрите, пену закинул, и она сама, вот она сейчас грязная, весь бока все грязное было. И она сама сходит, видите? Вот она падает. А на тех мойках, которые я мылся, вот на трассе там, не на трассе, а вот на объездной, на Солянке, нифига. Вот смотрите, пена. Вон она, вся внизу грязь. Нифига она не уходила, прикиньте. За что деньги, я не знаю. Что, перед бока помыли. Точнее, мне чуть-чуть не хватило на этот бок до конца. Сейчас назад переехал. Сейчас как раз и этот бок помою. Вот этот до конца. И зад. Попку домою. И будет четко. Что здесь написали? Кружки какие-то. А здесь... Блин, сын баловался. Ахамо. У нас снег пошел. Шутка, пена. Напенил. Напенил. Осталось смыться и все. И будет четко. Сегодня тоже прохладно. Местами дождь, местами ветер. Не то, что было вчера ветер, который я ехал, это было ужас просто. Вот, я понимаю, активная пена. Вот, смотрите, вот это пена. Видите, грязь. А пена, которая вот на некоторых мойках бывает, вообще просто пена стекает, грязь остается. Шляпа. Вот, одним словом, шляпа. Ну все, попка помыта, бока помыты, все четко. Все четко. Все чистенько и аккуратно. Все как я люблю. Короче, что думаете? Отдать бампер? Бампер, зеркала и ручки на покраску.
Что скажете? Я прям очень хочу, ну не знаю. Напишите в комментариях, пожалуйста. Азат говорит, грязная машина, что не вытерли? Вот заставляю его вытирать. Салам алейкум. Тос, вот теперь все тебе привет передают. Пожалуйста, сказал, больше что-то привет не передают. Вот сразу Азата Пулата вижу, сразу салам кидают. Қалайсың дос? Қайдасың?